Всем привет, братья, с вами Рома Бро. Ай, у меня вот такой вот котеночек есть. Так. Мяу. Мяу, мяу. Ее зовут Муська, мы ее так назвали. Как вы уже поняли по кличке, это девочка. Вот какая она красивая. Че, спать хочешь, а? Сейчас закончим видео и будешь спать. Ну-ка скажи всем этим ребятам с каждого по лайку, а то они офигели, ничего не ставить. А ну-ка, ребят, с каждого по лайку, иначе я вас всех, кто не поставит лайк, убью. Все ясно. Всем пока. Поставьте по лайку такому. Если вам понравилась моя кошечка. Всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк.